Сегодня на обзоре переходник с контактной педали на платформу. Для многих это выглядит извращением, но учитывая, что компании это производят и люди активно покупают, то, наверное, в этом есть смысл. Выглядит она вот так вот. Подходит для всех контактных педалей стандарта SPD. Производитель Shimano. Ширина ее, как видите, небольшая. Поэтому полноценно гонять и давить на педали, особенно по грунтам, будет не совсем удобно. Скорее всего, это типа городской вариант, когда нужно проехать и не встегиваться в контакты. Что интересно, что ее форма, вот здесь вот ширина, идеально становится. И если вы выстегнулись, перевернули педали стали, вы можете просто ехать, и она будет стоять четко по центру или же можно ехать в обычной обуви. Сейчас мы посмотрим, как она устанавливается на контактную педаль. Это не сложно. Для того, чтобы установить педаль, она должна стать вот сюда и здесь защелкнуться. Но ее нельзя защелкивать, так как мы защелкиваем стандартно на велотуфлях, потому что она пластмассовая эта штука. И она может сломаться. Поэтому вот этот болтик ключиком на 3 нужно максимально на минус полностью расслабить. Дальше мы ставим сюда и с помощью отвертки какую нибудь эту штуку надо отогнуть, чтобы не сломать педаль. Все, она стала на свое место. Но здесь есть небольшой люфт. Поэтому закручивать нужно теперь на плюс, чтобы полностью все зафиксировалось. Крутить нужно до самого конца на максимум. Так как нам нужно, чтобы педаль стояла мертва. похоже, что все. Теперь она сидит хорошо. Готово. Педаль мы установили. И теперь, как мы ее крутим, она всегда опускается вниз. Вот и вся процедура. Ничего сложного.